Большой этнографический диктант – отличная возможность проверить, знаем ли мы свою страну и традиции ее народов. Этот экзамен проходит сегодня в преддверии Дня народного единства. Возможность поучаствовать есть у всех. Площадки в разных городах, странах и онлайн-тестирование. В языке какого народа больше всего букв? Кто празднует Новый год 1 апреля? Вопросы самые разные и интересные. В тронном зале башни Согласия Магаса напряженная тишина. Любая проверка знаний всегда волнительна. Хотя все, кто пишет сегодня этнографический диктант, делают это по своему желанию. Это только называется диктант, а по форме тестовое задание. На ответы 45 минут списывать и подсказывать друг другу, конечно, нельзя. Раньше всех на вопросы ответил первый вице-премьер регионального правительства Михаил Илезов. Спустя 15 минут эстафету подхватили остальные. Некоторые вопросы я знал. Вот там был такой вопрос, что в каком году издали приказ о... Я, конечно, знаю, в 1957 году осенью приехали ингуши, и я помню, на каких машинах они приехали, и тот день помню. И образ той старой жизни нашей, я помню, как будто сейчас. Это произошло, а фактически уже прошло 60 с лишним лет. Речь идет о реабилитации репрессированных народов, и таких фактов очень много. Большой этнографический диктант всего лишь на 3 страницах. Здесь 30 вопросов о географии, государственном устройстве России, национальных традициях, кухне и не только. Некоторые из них кажутся простыми, но на самом деле с подвохом. Белла Базоркина, к примеру, несколько раз хотела позвонить маме, чтобы кое-что уточнить, но сделать этого было нельзя. Поэтому она, как и остальные, справилась с ними просто, рассуждая логически. Больше всего мне запомнился вопрос касаемо обычаев и традиций. Там был вопрос, 4 варианта ответа, как в адыгских традициях принято пропускать женщину, если всадник встретил ее. Там было очень много вариантов, 4 варианта каверзных. И там были варианты спуститься или оба остановятся, мужчину пропустят и так далее. Казалось, что я очень долго думала. Мне хотелось, конечно, позвонить своей маме, дяде, кому-нибудь, кто знает. Оказалось, я потом уже вспомнила, что всадник должен спуститься, пропустить женщину и поехать дальше. Здесь много узнаваемых лиц. Политики, спортсмены, артисты, депутаты – все это, чтобы привлечь дополнительное внимание к акции. Но, тем не менее, отвечали-то по-настоящему и, можно сказать, со спортивным азартом. Таких площадок по всей стране сотни. Вот только в этом году из-за пандемии основной формат проходит в онлайн-режиме. Накануне мы отправили 10 своих региональных вопросов, согласовали их с научно-исследовательским институтом. И каждый регион именно по этнокультуре своего народа отправляли эти вопросы. Поэтому вопросы этнодиктанту, они состоят из федеральной части и региональной. В этом году большой этнографический диктант юбилейный, он проводится в 5-й раз. Просветительский проект знакомит с культурой народов, проживающих в России, позволяет оценить общий уровень этнокультурной графики. Организатор акции – Федеральное агентство по делам национальностей и Миннац Удмуртской республики. Ожидается, что в Ингушетии в диктанте примут участие более 5000 человек. Проверить свои знания можно будет вплоть до 8 ноября. Сделать это просто. Написать этнографический диктант может любой желающий. Для этого нужно забить в поисковик «этнографический диктант», перейти на сайт miretno.ru и в правом верхнем углу выбрать раздел и нажать «Принять участие». Народов много, страна одна. Организаторы надеются, что трудные вопросы не отпугнут отвечающих, а напротив вызовут интерес к культуре, истории и традициям народов России, тем самым показывая единство и сплоченность всех наций страны. Правильные ответы на задания будут опубликованы на сайте Большого этнографического диктанта miretno.ru не позднее 16 ноября, а первые результаты можно будет узнать совсем скоро. Зелимхан Калоев, Адам Далаков, Новости 24.